Как правильно выбрать уличную гирлянду? Всем привет! Вы на канале Чертог Мастеров. Зачем нужно новогоднее освещение дома? Чтобы почувствовать приближение праздника. В нашей полосе климат такой, что первый снег может выпасть только в январе, а яркие украшения все-таки помогают организовать новогоднее настроение уже в декабре. Еще не очевидный факт, но многие украшают свои дома ради соседей. На самом деле в больших коттеджных поселках мало кто захочет выделяться тусклым фасадом. И если какая-то часть жителей начинает украшать свои дома, то и остальные подтягиваются. Я уже не говорю, что новогоднее освещение очень нравится детям. Участок выглядит волшебно, как в известных фильмах про Рождество. Сделайте дизайн-проект. Новогодняя подсветка должна сочетаться с архитектурой дома, поэтому лучше предварительно разработать дизайн-проект. Если вы не владеете такими навыками, ничего, просто оцените ваш дом со стороны, посмотрите, какие элементы выделяются, что бы вы хотели подчеркнуть, а что скрыть. Правильно расставленный свет творит настоящие чудеса. Если вы украшаете дом сами, не пропускайте этот этап. В проекте важно обыграть наиболее привлекательные архитектурные элементы. Иногда это входная зона или окна, которые можно красиво подсветить. Свесы кровли, иногда крыша. В общем и целом, к планированию освещения лучше подходить с точки зрения архитектуры. Грамотно составленный проект, кроме прочего, позволит вам рассчитать метраж необходимых гирлянд. Определитесь с типом гирлянд. Елочные и уличные сильно отличаются друг от друга. Выбирая украшения для дома и двора, убедитесь, что они подходят для эксплуатации на улице. Декор, предназначенный для помещения, не сможет выдержать неблагоприятные погодные условия. Существует 5 основных типов уличных новогодних гирлянд. Первый – бахрома. Декоративная гирлянда длиной 0,6 метра, со свисающими по одному краю светящимися нитями, шнурками, различного вида подвесками. Бахрома позволяет создавать световые конструкции с эффектом бегущий огонь. Второй тип – световой занавес, разновидность бахромы с более длинными нитями, около 3-9 метров длиной. 3. Светодиодные сосульки, специальная световая гирлянда с эффектом тающей капли. В последнее время заказчики часто просят украсить их дом именно такими гирляндами. Но тут стоит учитывать, что светящиеся сосульки хороши издалека, а на переднем плане смотрятся специфически. Отличный эффект получается, если разместить гирлянды так, чтобы между элементами было минимальное расстояние, или развесить сосульки вместе с бахромой, чтобы заполнить пространство праздничными огоньками. А это требует большого расхода материалов и, соответственно, ваших капиталовложений. 4. LED-неон. Шнур непрерывного свечения. Простое решение для новогоднего оформления зданий. Представляет собой литой ПВХ-шнур, внутри которого на специальных токопроводящих дорожках расположены светодиоды. 5. Belt Light. Гирлянда имеет необычную конструкцию, водостойкий кабель, на котором с равными промежутками расположены лампы. Belt Light позволяет создавать световые конструкции с эффектом бегущий огонь. Гирлянда выглядит минималистично, стильно и уютно. Считается одной из самых надежных и долговечных. Многие опасаются, что новогоднее освещение будет съедать много электроэнергии, но это совсем не так. Свет не требует большой нагрузки. Даже лампочки Belt Light потребляют всего лишь 1 Вт. Так что если на дом требуется 100-200 лампочек, то суммарно это составит приблизительно 200 Вт. Важно, чтобы все гирлянды совпадали по цветовой температуре. Если вы взяли лампочки 2500-3000 кельвинов, это теплый свет. Соответственно, все оформление должно быть в теплой гамме. А 4000-5000 кельвинов дадут холодный белый свет. Лампочки теплого света пользуются большей популярностью, но бывает такая архитектура, которой больше идет холодный свет. Например, если у вас синий дом. Способ управления гирляндами. Чаще всего это таймер с обычным выключателем или с датчиком освещенности. Гирлянда подключается к фасадному свету или выводится специальный отдельный кабель. Из чего кровля? Это может существенно повлиять на процесс монтажа. Гирлянда крепится к нижней обшивке кровли, и если хочется украсить коньки крыши, нужно понимать, какой там материал
и каким образом можно установить крепление. Если свес кровли пластиковый, это не очень хорошо, крепить украшение будет сложнее, чем в случае с деревянным свесом. При украшении крыши обратите внимание на черепицу, существует несколько ее видов, на некоторые гирлянды можно установить с легкостью, на некоторые нет. Это зависит от того, есть ли на черепице технические скобы, за которые можно зацепиться. В случае с мягкой черепицей вдоль нее опускается специальная рейка. Какие бывают виды провода? Мы не говорим о каком-то конкретном производителе, в основном есть китайские гирлянды и китайские гирлянды. Конечно, можно найти и шведские, но за 5 метров такой бахромы вы заплатите 5-6 тысяч рублей, в то время как аналогичный продукт из Китая будет стоить 1500-2 тысячи рублей. Разница настолько велика, что выбор очевиден. В основном гирлянды различаются качеством провода. Гирлянда с пластиковым проводом обойдется вам дешевле, но в случае неблагоприятных погодных условий ее, возможно, придется демонтировать. На морозе и при сильном ветре гирлянда может трескаться. Более качественный провод имеет в составе каучук. Такие гирлянды более мягкие на ощупь, у них провод чуть потолще и диод защищен дополнительным колпачком, запаянным вместе с гирляндой. Про процесс установки. Если дом маленький, то самостоятельно украсить его не проблема, а вот если большой, поберегите свое здоровье. Пусть лучше этим займутся профессионалы с разрешением на высотные работы. Лучше заказывать установку в специализированной компании. Во-первых, получите дизайн-проект и будете точно знать, как будет выглядеть ваше украшение в финале. Во-вторых, вы получите гарантию. И не забываем о безопасности. С электрикой лучше работать профессионалом. Дополнительные украшения. В дополнение к базовым гирляндам можно приобрести нестандартные фигуры, сделать на заказ огромные шары и звезды. Очень многое зависит от декора. Часто мы используем для крыльца еловую лапу с гирляндой, которой укутываем столбы, колонны, перила. Это добавляет романтики. Отдельная история – новогодние ели. Уличная искусственная ель с морозостойкими украшениями будет стоить намного дешевле интерьерной. Мало кто может себе позволить купить 6-7-метровую живую ель. Купить искусственную намного проще, а хранить удобнее. Только не забудьте обзавестись утяжелителями, иначе вашу ель может унести ветром на соседний участок. Совет. Всегда берите 2-3 запасных гирлянды, иногда бывает проблематично найти такие же модели постфактум. Монтаж уличных гирлянд нежелательно производить при температуре ниже 13 градусов. Гирлянды, независимо от типа, дубеют на морозе. Оптимальное время для развески гирлянд – ноябрь-декабрь. Если вы берете дополнительный декор, шары, еловые лапы, обратите внимание, чтобы он подходил для использования на улице. Обычные украшения могут полопаться и испортить праздник. Внимательно отнеситесь к вопросу изоляции проводов. Если вы устанавливаете гирлянды сами, пригласите электрика, чтобы он все проверил. Снимать ли гирлянды после Нового года? По поводу хранения и демонтажа идут споры. По опыту где-то 50% заказчиков сохраняют гирлянды на лето, а 50% снимают. Мы со своей стороны рекомендуем снять, потому что гирлянды хоть и морозостойкие и влагостойкие, но не приспособлены к палящему солнцу. Они могут испортиться под воздействием ультрафиолета. Чтобы продлить срок службы гирлянд, в феврале-марте их нужно снять, убрать в коробочки и подписать. Гирлянды в процессе монтажа обрезаются по месту. И вспомнить потом, какой фрагмент от какой части дома, довольно проблематично. Итак, с помощью уличных гирлянд вы сможете превратить ваш дом в настоящее новогоднее украшение. Надеюсь, вам понравилось это видео. Напишите в комментариях. Подписывайтесь на канал и включайте колокольчик. Что, мы уже не снимаем? Заходи к нам почаще.